with him in all his glory. What would you ask if you had just one question? Yeah. Hello, my name is Irina. This is my daughter, Ruth. And this is the Christian Rehabilitation Center. It's in Pennsylvania, Scranton, and I'm the servant here. Originally, I'm from Russia. I came to the United States 6 years ago, and I've been doing all kinds of things in Russia and here also. Been party, doing drinking, smoking, drugs. And I ended up completely hopeless of the way I've been living because I brought so much trouble to myself. And my heart was broken and my soul been tired of the things I've done. Maybe like 4 years ago I started looking for the God. I tried the group meetings when people have a higher power, and I tried all kinds of meditations, yoga, but it didn't work. And when my husband, the time he was my boyfriend, went to jail, and in jail he accepted Jesus Christ. He went out, he baptized, and he told me that he found a way to build our relationship, to build a family. And I believed him, and we went to the Russian Christian meeting in New York, in Brooklyn, and when I opened my Bible, something happened to me. I suddenly started to understand what the God is saying about forgiveness, about new life, about new creature in Jesus Christ. And I believed I can be the new one. And it was my first faith that God can make all things new for me. And I can have a new way of life, new way of living. The only thing that I needed to do is just to free my hands from all the things I've been holding from this world. Like money, my job, and the lifestyle. So I told him, Jesus, if you can help me, I'm ready to just to empty my hands and to empty my life for you, so you can fill me with your love, with your joy, with the things you want for me to be filled. And he did. God had a face, what would it look like, and would you want to see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets. And yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What if God was one of us? С миром Божьим. Меня зовут Михаил, я являюсь пастором церкви «Живой Израиль» в Америке. Это служение состоит из двух домов. Дома просто открыты для того, чтобы люди приходили, слышали Евангелие и мы имели возможность открыть свое сердце для Бога, потому что Бог этого желает однозначно. В моей жизни, в принципе, тоже были проблемы, и эти проблемы были связаны с наркотиками, и они заняли в моей жизни более 20 лет. Конечно же, я в какое-то время вначале думал, что это хорошо, как и многие так думают. И также был уверен, что я смогу в любой момент бросить их. И вот когда однажды было желание бросить их, я понял, что их невозможно бросить. Они просто все больше и больше не только меня разрушали, но они стали разрушать и всех тех, кто был в моей жизни. Это родные, друзья, все стали страдать от этого. Это словно какая-то великая, скрытая такая проказа, которая убивает медленно душу человеческую. И я был не исключением. Живя в Израиле, я жил на улице, и моя жизнь заключалась в том, что я лазил по мусоркам, собирал бутылки, потом просил милостыню. И вот однажды, сидя и прося на коленях в центре Тель-Авива милостыню,
что-то побудило внутри меня, не понимая сам того. Я стал просто кричать в небо и говорить: «Бог, если ты на самом деле существуешь, то помоги мне. Мне нужно от тебя только одно чудо, чтобы понять, что ты есть. Это вытащи меня отсюда». Инна, я из Белоруссии. У меня были проблемы с алкоголем. Небольшие проблемы, но были. В последнее время я стала замечать, что эта уже система превращается в постоянство. Мне это очень не нравится. Я бы хотела уйти от этого греха и... Как я сейчас понимаю, Бог познакомил меня с человеком, который мне посоветовал обратиться в этот центр. И я очень надеялась на помощь этого центра. Я здесь пробыла первые 3 дня, и после беседы с одним из служителей мне захотелось покаяться. Я чувствовала, что ко мне в сердце, именно в сердце, входит Бог. И я покаялась, и мне стало легче. Я чувствую, что Бог меня ведет тропинкой к себе. Я чувствую, что я начала избавляться от мелких, но нехороших черт своего характера. Но этот процесс только на стадии развертывания. Но я чувствую также, что я иду в нужном направлении. Я читаю Библию, слова Господа входят ко мне, и я очень надеюсь, что Он меня не оставит. И я молюсь за то, чтобы Он наставлял меня на путь истинный. То я говорю им, что есть такой дом, куда можно приехать и начать реабилитироваться от наркотиков, от алкоголя или просто от одиночества, потому что много людей просто сегодня одиноки и не знают Бога. И вот так я ребятам объясняю, если кто-то хочет, то я их беру и привожу. Если кто-то не хочет, то я просто раздаю карточки и говорю, если вам будет тяжело, то звоните. Потому что я каждую субботу бываю в Бруклине, я езжу в церковь туда и могу забирать вас.
Сам я приехал из Таджикистана в 96 году, в 97 году где-то я уже начал употреблять героин, начал колоться. И очень долгое время употреблял наркотики, лет так 11. И пытался все как-то бросить, и никак не получалось. Два раза в тюрьмах побывал я. И не было выхода, как-то искал, и ничего не получалось. И вот второй раз, когда я был в тюрьме, мое сердце коснулся Бог. И вот сейчас два года я живу с Иисусом Христом. Живу в этом доме как служитель, жена моя как служитель. Бог подарил нам дочку, Руть. И вот мы занимаемся вот этим, то что просто служим таким людям, как мы сами. У нас есть правила, по которым мы живем. Мы не курим, мы не пьем, не материмся. Мы живем как семья. Мы вместе встаем, мы вместе кушаем, мы вместе молимся. Мы вместе на работу ездим. Ну, вот так мы и движемся. Мне 63 года. У меня есть дети, внуки. И все эти годы, а нахожусь я в Америке где-то около 20 лет. У меня была и есть проблема с алкоголем. Алкоголь мне очень мешает в моей жизни, и в работе, и все такое. Я хочу избавиться от этого. Я прошел многие программы. Никакого эффекта, это ничего мне не помогало. Тогда я решил обратиться сюда, в этот центр. И я обратился к Христу. Я знал, конечно, что существует христианская вера, и я никогда тесно так особенно не занимался им. А здесь я открыл Библию, мне очень понравилось. И я сейчас вот начинаю читать все больше и больше, и начинаю верить в это. И я думаю, что эта Божья книга мне поможет. Я надеюсь на это. Я в Беларуси. В 2000 году вместе с семьей приехали в Нью-Йорк. Вначале складывалось все хорошо. Потом в свое определенное время появились друзья, товарищи. Одним словом, я начал пить. Всем близким это очень сильно надоело.
В один прекрасный момент была вызвана полиция, сделал order protection. Таким образом, я просто оказался на улице. Жизнь там однообразная, ежедневная, повальное пьянство с утра и до вечера. Другого ничего нет. Люди обходят тебя стороной, они уже тебя боятся. То есть теряешь некоторые человеческие облики. В один прекрасный момент я просто узнал об этом центре. И вот теперь я здесь третий раз. Я понял, что своими мирскими методами, своими путями никак не выберешься. Единственное спасение я вижу только в Господе, потому что другого выхода уже нет. Я попробовал уже все. И я его прошу, чтобы он меня держал до конца. You're gonna have to serve somebody. Hello, my name is Edward. I'm 21 years old. I'm originally from Ukraine. I was born there, but I spent most of my life in Portland, Oregon. I made wrong decisions in my life, hanging out with the wrong crowd and making choices that weren't good for my future. Ended up doing drugs. Started with small drugs and ended up shooting up heroin. I knew there was a God out there, but I never took much interest into it. Never really went to church. My family isn't really Christian. I was fortunate enough to realize that I was going down the wrong path before it was too late. Unfortunately, some of the people around me, it's too late for them to make that choice. But I'm grateful that I still can, and I'm grateful that I'm here changing my life around, because I can already see a difference now that I got to know God. Mostly I spend a lot of time here either reading Bible study, or working at the hotel to pay for bills and stuff, helping out. I like it a lot. People are really nice, good food, and just good atmosphere. It's really important to get away from your old atmosphere if you want to change your life around. If you don't, there's just too much temptations and it's just too hard. The odds are not on your side. Почти два года назад зародилась наша община «Живой Израиль», и мы решили начать здесь наше служение. Люди приходят с проблемой наркотиков, в зависимости от алкоголя. Приходят бездомные люди, которые со сковерканными судьбами, и люди несчастные. И даже не самая главная задача вот так вот, чтобы человек пришел, так вот посадить его, сказать: «Давай читай Библию, начинай молиться» или еще что-то, просто как-то дать людям тепло, заботу какую-то, которую они уже не видели, может быть, много лет, как-то заинтересоваться этим человеком и просто показать человеку, что он важен. Тот человек, у которого нет проблемы с зависимостью от алкоголя или наркотиков, есть другие зависимости. У людей есть зависимости от всего, от денег, я не знаю, от человеческого мнения,
зависимость от одежды, зависимость от карьеры, от многого, от многого. Много человек делает в своей жизни идолов, и это порабощает его. Библия – это книга веры. И верующий человек, он живет этим словом. Неверующий человек, он рассматривает Библию как какую-то историческую, может быть, вещь, как какую-то легенду. Может быть, кто-то, знаешь, кто-то принимает Библию умом своим, пытаясь понять многие вещи, которые совершенно не поддаются никакой логике. Но человек, который переживает какие-то духовные вещи в своей жизни, он открыт для этого слова, понимаешь? И это слово, оно меняет его жизнь. Потому что слово, которое написано в Библии, это слово от Бога. И оно живое, оно действенное, и оно воплощается в жизни каждого человека. Счастье для человека – это жить в мире с Богом и быть с Богом. Я так верю. Царство тьмы и царство света. Царством тьмы правит дьявол, а царством света правит Бог. И вот человек, будучи в наркотиках или в алкоголе, он является рабом. Рабом дьявола, потому что он находится в этом царстве. И вот когда человек переходит на сторону Бога, когда принимает Иисуса в свое сердце, дьявол, он обозляется еще больше. Он и так ненавистник человеческой души, потому что он пришел, чтобы украсть, убить и погубить. Он еще больше обозляется, чтобы до конца этого человека уничтожить, за то, что он его предал и ушел к Богу. И вот тогда начинается по-настоящему вот эта вот духовная война. Что еще интересно, если бы я не был наркоманом, наверное, в прошлой жизни, я бы, наверное, никогда не занимался тем, чем я сегодня занимаюсь. Даже если бы я, наверное, и в Бога уверовал. Но просто я знаю, что происходит в душах вот этих вот людей, знаешь, которые приходят. Я знаю, как им помочь, потому что сам когда-то прошел через это. У меня просто тоже в жизни было, я один раз понял точно, что у меня несчастье, что у меня ничего нету, я пустой. Я сказал ему: Иисус, если ты есть, если ты по-настоящему живой Бог, измени мою жизнь, пожалуйста. И я увидел, что моя жизнь точно меняется. Струится свет, переливаясь радугой. Звезда сияет в тишине маня, и бесконечность его света радует и наполняет дальние мира. Добрый мир – это он, чудный свет – это он, и любовь – это он. Между мной и тобой все простит только он, защитит только он, исцелит нас с тобой только он. Хорошего вечера. Всего хорошего, хорошего, самого лучшего. Ну я уже делаю.